Доброе утро, ребята. Что такое? Кузьмин? Вы огурчик бери быстрее, то сейчас он меня огурчик. Да ей. Где-то у нас здесь сегодня корова мычит. Там. кого сегодня день рождения? У этого маленького красавчика? А? У У Тесанчика день рождения? У мамы день рождения. У Тусана. А ты поздравила братика? Ты братика ты поздравила, Хаюш? Поцелуй братика, поздравь с днем рождения. Она расстроилась, подарка нет у него. Ты умеешь плавать в бассейне? И ты тоже умеешь? А я нырять. А ты нырять. Да. Хидишь, покажи носик. Носик загорел. Да. Усички тоже носик загорел. Да. И у Тасанчика. Потому что они не ныряли. Что? Не ныряли. Не ныряли. Выезжаем с ребятами в торговый центр поедем на другой остров. Да не трогайте вы кошек этих. Все беременные какие-то кошки здесь, что ли. Не трогайте кошек. В торговый центр едем. Тесанчику за тортиком и за подарком. Тесанчик, что, за подарком едем и тортиком тебе? Да, сына? Именинник мой. Что хочешь подарок какой купить? А, Не знаешь. А, Все а, есть а, у а, тебя, а да? А эти, а эти... Аккуратно, там дорога. Дорога. Угу. Вот какие тучи. <свят> <одна. свят> <свят> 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 Мы добрались до торгового центра. Сейчас погуляем, посмотрим, что здесь есть. Пообедаем. Ты, Санечка, день рождения отметим. Купим подарок и поедем домой в бассейн, да? Пойдем он посмотрим. Смотри, здесь тортики есть. Хаюна! А вот и филиппинские тортики, рулетики, тортики шоколадный. На наш похож чем-то. Ну, конечно, я не думаю, что они вкусные. Они, по-моему, бисквит с маслом. Но ну, мы купим, попробуем в любом случае. Ты, Санчик, будет задувать свечи. Да, да. Ватсон. Здесь у них продается косметика. Пойдем посмотрим, что здесь у них есть. Вроде корейцы нарисованы. Hello. Ой, помадки какие-то интересные, цвета, наверное. Ой, вот эти мои любимые помады. Матовые. Я в Корее тоже раньше были, а сейчас отменили. Ну, что-то цвета такого нет, которым я пользовалась. И нет тестеров здесь. Вот в чем проблема. Здесь мы можем купить детские игрушки. Сейчас Тасанчик выберет себе подарок. А девочкам у нас подарочки есть тоже, но они они в отеле. Тайсанчик выбирать будет игрушку себе, подарок. У нас дома для него еще подарок, но мы не стали с собой брать, потому что... Потому что папа подарит, сказал. Папа не подарит, придется маме подарить. Смотрите, какие прикольные монстры с зубами продаются здесь. У Тесанчика разбегаются глаза, и он не может определиться. Ну, посмотри, что это, Тесан. Выбирай, что хочешь. Ах, Юна тут себе уже нашла все. Она бы все взяла. У нее вообще проблемы нет с выбором. Тесанчик выбрал Я хот-велся вот это вообще. Подарок ему хватит. Да, Тесан? Давай, выбирай, что хочешь. Любой бери набор. Смотри, наверху еще есть наборы какой тебе нравится такой бери Тайсанчик наконец-то определился с ним тяжело на шопинг ходить он всегда долго выбирает моя покупка вышла на 3300 пес Тесанин подарок стоил 3000 давай пойдем туда платить или где платить здесь смотрите в какие они упаковки упаковывают а, бумажные пакеты и у них вот такие только э, эти экологичные сумки но почему столько тогда мусора на острове я не знаю. Что? Что? Это? Ну, сейчас Нет, сейчас идет. кушать идем, а потом конфетки, хорошо? Я ну хочу. давайте, пойдемте здесь. Будем, я буду тогда лазанью возьму детям вот этот рис. Так, это наши, да? Так, вот этот из Санчика паста. Подожди, это Сиушкина, да? С пиццей. Да. Это нам это юнки ну тут маленькие порции надо еще одну заказать что, тебе. на филиппинах все в плане еды как будто фудкорт какой-то ну вот мы что нашли то и едим лазанью пасту Да? приятного аппетита все идем за тортом да пусть лежит здесь твой подарок давай Хочет вот так тащить. Короче, здесь разбегаются глаза еще больше, чем в Корее или в России. Просто выбор такой, что я не знаю, зачем хватит. Ну, конечно, интересно для меня, что новые продукты. Хотела вот этот сырный соус взять, но у нас только ручная кладь. А он 225 грамм. Всякие соусы, соус. Я бы набрала с собой. Вьетнамский, тайский, разный. Просто. Такой выбор огромный. Мы взяли с собой корзиночку всего уже. Сейчас еще наберем. Ну, короче, мы взяли это для легких вообще. И так, для распаковки попробовать, когда уже прилетим домой. Что здесь продают? Чуть такое. шарики интересные, не знаю, что это. Помидорки, не знаю, вкусные нет. И мухи летают. А это что такое? Это крепко. Манго 175 за килограмм. А мы брали по 130 на рынке. А вот эти яблочки вкусные, как в России. В Корее, к сожалению, таких нет. Одно яблочко 33 тысячи. Ой, 33 песо. Короче, я думала, только корейцы так втариваются. Филиппинцы не меньше втариваются. У всех вот такие по две корзины огромные. И очень они медленно обслуживают. Прям очень медленно. Я не знаю, она, одного человека они обслуживают в течение 10-15 минут. Прям очень медлительная нация. Тесан выбрал себе вот этот торт. Белый с шариками. А может такой с монетками? А? Да, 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 да. Yeah. Давай с монетками. А здесь. Right. Yes. Можно даже здесь подписать, они сейчас быстренько напишут. The sun happy. Uh -huh. Yes, yes, yes. Okay. Торт стоит совсем дешево, 450 песо. Это примерно, я не знаю, это, наверное, 10 долларов. Вот наш тортик. Thank you. Подписали его с днем рождения, ты, Санчик. идем. О -о -о. Все, поехали! Сорви, ты ютая? Что-то там не хотелось... Давай. Это большая... Большая... Ты санчик уже не терпится открыть? Давай, открывай подарок. Давай, открывай. Поможет? Поможет сейчас да. тебе Хаюха. О, видишь, он? Ой, а там Хаюхина еще на рукавнике. Подожди. Вот картинка. Ага. Вот как она выглядит. Ты, Санчик, тебе Сия с Дашей дарят костюмчик. Спасибо. А ты че, да это ну мы сейчас Тесана поздравим с днем рождения, а потом пойдем в бассейн, ага? Филиппинский чисто филиппинский чисто вайп. Филиппинский, да. <смею> <смею> Смотри, Тесан, тебе подписали Десан, с днем рождения 6 а лет. Что, ну ладно, отлепилась. Мы же везли долго его. Вот такой красивый тортик, да? Чука хамнида. Поем песню то То есть она обиделся, вы ему песню не поете. Ты что не поешь, Юна? Happy birthday to you. С днем рождения, Тессани! Будем резать тортик. Тортик режем. Сейчас дадим всем все. Вот так. Давайте ложки берите и просто ешьте торт. Давай, Тессанчик, кушай. Хорошо. Берите, что хотите сверху и будем есть торт. Бери, бери, что хочется. <laughs> Леша с нами на связи поздравляет брата. Наверное. Наверное, крабик заполз. Крабик, пойдем на море. Пойдем ракушки пособираем красивые. Держи ведро. Крабика не трогать! Это его домик. Вот, Ой, а тут у вас вчера осталась формочка. Так красиво, да? Смотри, как небо. Небо красиво он там. Дети бегают среди лодок. весь день дети ждали бассейн сегодня. Ой! Молодец! Еще лучше держи. куда упадешь быстро так темнеет Погоняй. здесь Погоняй. начинают летать Погоняй. летучие мыши Погоняй. Погоняй. вечером Погоняй. здесь у нас самолет рядом постоянно самолеты летают он летит какой-то самолетик на посадку Погоняй. Погоняй. Ай -ай -ай -ай. У нас вечерний дожор вышли найти что-нибудь здесь недалеко поесть и пойдем уже спать, потому что мы завтра встаем в 6 утра и едем смотреть на дельфинов. А вот сидят в местном караоке, песни поют. Будешь? Бар местный. В караоке. Мы планировали прогуляться по своей улице где-нибудь что-нибудь перекусить, но доехали все-таки до Алона Бич и решили в Макдональдс поесть. У них тут такое огромное меню в Макдональдс. Я никогда не встречала. Тайсан, мы какой с тобой будем бургер есть? Я хочу Давай такой. Принесли наш ужин. Тут наггетсы у нас. Там тоже наггетсы. И бургеры. Так, а наггетсы еще нам не донесли. Хаюша наша засыпать. Мы с собой взяли на утро детям наггетсы. И все, выдвигаемся в отель. Все, мы покушали, выдвигаемся в отель. Будем спать завтра. Я уже говорила, рано вставать. Даша пошла прогуляться какие-то сувениры купить, а мы поехали. Мне еще надо поработать. Сию с собой забрали. Я буду со мной дом делать. С тобой спать будет. Нет, просто... С тобой я спать, спать будет. С ты Санечком будешь спать? Друзья, я оставила телефон полчаса назад вот в этой машине. Сейчас приехала, полицейских подняла на уши. И вот нашли мой телефон. Тут девчонки вот привязались к полицейским уже. i <laughs> found <laughs> so, okay, yeah, yeah, my yeah. phone. Why do you not give me a handphone? I don't know. You I don't not know. see? Yes, yeah, okay. If I see, I'll go back. Okay. I just give you a yeah. gift. Thank you. Thank you. <laughs> okay, good work. Yeah. <laughs> okay. <laughs> I'm sorry. <about> okay. Come, Nashals. <laughs> my phone. <laughs> Да блин, я да то да. я знаешь, не из-за телефона расстроилась из-за видео. видео. Да, мне телефон не да. жалко, вот честно, сия. Все счастливы. Время пол седьмого утра, дети мои недовольны. Ну хай он вроде ничего, ты, Санечек, не рад. Ты не Все вроде проснулась, а мы выезжаем смотреть на дельфинов. Погода сегодня хорошая. смотри ты, Санчик, смотри. Смотрите, сколько много дельфинов. Дети проголодались. Да, малыши. Думали, ты сам думал, что четыре штучки всего. Быстренько разбер. Быстро. Быстро посчитал, что ему не хватит. Молодец. <сélve> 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 Мы сейчас пойдем снорклить черепашек смотреть и рыбок. А дети будут с бабушкой. Идем снорклить. А где моя? Давай, мама? Давай. Ой, Мы посмерлили. Ты санчик тоже посмертлил немножко, правда, что-то он не захотел больше вода в рот. Ему попала соленая. Она прям настолько соленая. Хоть наливай в кастрюлю и суп вари сразу. Ты, да, Санчик, иди сюда в водичку. Снимай жилетку, иди в водичку. Иди сюда. Сына, иди сюда. О! Хаюнка! Садись в воду быстрее. Теплый, теплый, теплый. Ой, рыбка. Мы идем на дайвинг. Дашу мы уговорили. Она боится. Сильно боишься? Короче, мы ну идем на дайвинг решили сходить. Дети с бабушкой в морюшке купаются. Ты будешь э, озвучивать мои ролики. Настя, он уже одевает костюм. Давай, сейчас тебе дадут костюм. Вот. Одеваемся. Пусть они над нами поржут еще. Девочки, вы готовы? тапочки, блин, ну что ты их раньше не дал, когда в воде была, что я так буду одевать теперь, опять идти в воду Я уже поплавала с Настей. Дайвинг. Даша ушла. Она боялась долго не могла зайти в воду. Но вроде бы зашла, уплыла куда-то. А нам уже принесли обед. Рыбу мы заказали: овощи, рис и, и блинчики из этих. Господи, что это? Яйцо заказали. А тут нам какие-то бананчики жареные принесли. Не знаю, что это. Попробуем. Твои любимые. Ну вообще, все по твоему запросу. Я пришла, переборола себя. Как тебе понравилось, Даша? Офигенно. Офигенно. Там черепаха была просто меня. Черепаху огромную видела, Даша. Ну мы видели сегодня черепах, но не таких больших. Что там, ложка упала? Мы кушаем, сидим. Кстати, бананы, вот это не сладкие, в карамели очень-очень вкусные. Кушаем, детки, конфетки. Мама, я хочу еще яичко. Накупались, загорались все, как негритенок, тоже. Выезжаем в отель. Намылись, накупались, провели остаток дня в бассейне сегодня, как обычно. И вот пришли, доедаем вчерашний тасанечка торт. Кстати, филиппинский торт нам понравился. Вкусный. Это я его так хорошо выбираю. Ты так хорошо выбирал торт. А -а -а. Мы, как обычно, приехали на Алона Бич, потому что больше нам некуда идти. Весь движ тут, весь тусняк тут. Продают какой-то кокосовый десерт. Я не знаю, что это. Она говорит, джем кокосовый. Вот взяли попробовать. Надеюсь, вкусно. Нам принесли первые блюда Не знаю, какие-то рулетики, роллы Рис детям Ну нормально рис, дети наедятся И тут какое-то мясо Еще нам должны принести кальмар И не помню уже, что я заказала Мы перебрались на улицу С того ресторанчика Потому что мы зарезервировали здесь стол Сейчас будет фаер-шоу